Добрый день, добрый вечер, доброго времени суток, мои дорогие. С вами я, Амира, и мой канал Амира Таро. Приветствую вас у себя на ютубе, на дзене и на тиктоке. Карта дня. Что гремит, что стучит, что на пороге стоит. Вуаля, сегодня фиолетовая первая змеечка, вторая розовая и зеленая. Что нужно знать нам, что к нам сегодня идет. Какие есть предупреждения. Какие есть предупреждения. Что нужно знать прямо здесь и сейчас? Что нужно знать прямо здесь и сейчас? Что нужно знать прямо здесь и сейчас? Так, ну-ка не рассыпайтесь. Что нужно знать прямо здесь и сейчас? Что гремит, что стучит, что на пороге стоит. Что нужно знать прямо здесь и сейчас. Что нужно знать прямо здесь и сейчас. Так, фиолетовая. Что здесь у вас? Идет на вас магия, луна, это идет воздействие на вашу голову. Что нужно знать здесь и сейчас? Идут воздействия на вашу голову, вам делают какие-то внушения. Внушения о чем? Чтобы вы испугались, чтобы вы боялись. Боялись чего? Была зависимость от того, что боялись за свою семью, боялись за свою работу. Сейчас, секунду. Здесь внушает страхи, чтобы вы боялись, что, например, если вы, смотрите, чтобы вы боялись встретить мужчину, чтобы вы боялись, ой, боже мой, если я встречу мужчину, знаете, здесь прям нахально вам внушает голову через демона. Ой, ёпарасыты, ёкала мене, у меня своя работа. Я бизнес-вумен. Не дай бог я встречу мужчину. У меня не будет хватать на себя времени. Здесь вас намеренно через демона заставляет отказаться от создания семьи, чтобы вы боялись, чтобы вы трусили, чтобы вы сидели в одиночестве. Кто это делает? Две какие-то бабы, которые себя... Одна императрица себя возомнила, другая королева жезлов. Ведьма и... какая-то императрица, женщина, которая сидит на своем троне. Здесь через демона идет внушение на голову, чтобы вы боялись работать. Вот я сейчас сижу, да, и начиная карты расклад, мне пытается внушить: откажись, практиков не защищай. Когда я делаю чистки, то тот человек, который пришел ко мне за помощью на мой канал, я всегда говорю: меня и моих людей не трогать. А здесь пытается вам, вот я сейчас карты раскладываю, а мне идет внушение: откажись от практиков. Практиков не защищай, практиков не чисти. Плевала я на ваши внушения. Плевала я на ваши внушения. Понятно? Здесь вот фиолетовая вам внушает, чтобы вы боялись встретить свою любовь, чтобы вы боялись куда-то путешествовать, чтобы вы боялись создать семью, потому что, не дай бог, у вас не хватит для себя времени или еще чего-то. Через демона идет воздействие сегодня на вас. Императрица и тварь какая-то. Кто вот эти люди вам? Здесь прям конкретные внушения идут. Кто эти две твари вам?
через демоническую сущность пытается вам внушить, чтобы вы всего боялись. Выйти на улицу, поговорить с людьми, встретиться, пойти на какое-то свидание, пойти еще куда-то, чтобы вы вообще куда-то двигались. Здесь надо вашу звездность какой-то твари, которая сидит тут на престоле или заняла ваше место. Королева Пентаклей, у вас есть все ключи. Что хотите? Нужны ваши знания, нужны еще королева Кубкова, еще одна тварь есть тут. Смерть. Еще одной какой-то тут бабе, королеве Кубковой, их много было. Раз, два, три, четыре, их 4, Ковен. А вот этой смерть идет. Это умирает, за ней уже пришел Харон. Заставить вас бояться всего. Бояться, что вот меня пытаются сейчас прям внушить, я карты раскладываю, мне пытаются внушить, чтобы я боялась чистить практика. Я плевала на вас, понимаете, да, на ваши все внушения. Чихала я вас. По бинарке я вас просто размажу, сука, по земле, кто пытается мне тут внушение делать. Не считайте себя умнее всех. Люди из пространства, 4 бабы, которые тут возомнили из себя великих и могущественных, что они могут практикам навязывать свое мнение. Вот это меня интересует. Это кто? Одна из них уже отправится. Когда сдохнешь? Вот тут по-другому деньги, что деньги? Пытается откупиться, ключи ищет. Не. Сила пришла, заберут ее, все, у нее переход. Вот эту они не спасут. Ты кто смотрящему человеку? Та, которая отвернулась, та, которая вас рассорила, та, которая забрала вашу любовь с молодости. Делала очень много магии. Здесь какая-то женщина, которая с молодости забрала вашу любовь. С молодости делала подмен вашей судьбы. Эта женщина села на ваш трон. Это может быть одноклассница, однокурсница, та, с которой вы дружили с молодости, которая жила вашей жизнью. И она сидит жопой на вашем троне, одела корону вашу. И она пытается тут вами руководить. Ну-ка быстро выходить мне на улицу, знакомиться с людьми, ничего не бояться. Чихала лично я на них, на всех. Вот это идет уже смерть. Они ее закопают, у нее пришел уже все. За ней пришел уже. Никуда не уйдет. Одна из этих тварей сдохнет и уже сегодня, к вечеру. Я так говорю. Да, да. Будет у них поминки. Хотели вас помянуть, будут у них поминки, у них одна из этих баб сегодня же сдохнет. Достали они мне со своими внушениями, чихала я на них. Понимаете? Так и у вас здесь. Ничего не боятся, в страхе загоняют, магию на голову делают, мозги расшибу всем, кто лезет в мою голову, пытается меня чего-то тут внушать. Тварь, которая когда-то покрала вашу судьбу и сидит жопой на вашем троне и одела вашу корону. Каждый уже знаете своих врагов. По бинарочке, свечи горят, там еще горят. По бинарочке этим же демонам, сука. Никто никуда не уйдет. Еще будете мне тут нравоучение делать. Кому мне лечить, кому мне читать, кого мне не читать. Так и у вас. Возьмите себя в руки, ничего не бояться, выходить на улицу с людьми, знакомиться и вообще быть с людьми, а не забиваться в угол. Здесь вы сильный, сильных практика. Вы всегда практиками у меня выходите, двуручными практиками, сильными, мудрыми людьми. Никого не бояться выходить на улицу, знакомиться с людьми. К вам идет встреча, и не вздумайте это пропустить. Так, дороги судьбы. Чистая идет дорог судьбы у розовой. Вы долго чего-то ждали. Здесь тоже какие-то 3 бабы. Вот здесь у вас 4 их, Ковен. Это люди с работы. Если вы просто люди, это люди с работы. Бабы, которые выживают вас бесконечно. С работы. Вы здесь хороший специалист, вы здесь хороший врач, вы здесь прекрасный художник, вы здесь кто бы вы ни были. Мальчики меня смотрите, вы также. И вы здесь отличный практик. 4 практика. Если вы практики, против вас идут. Выживают вас. Вот им. Ничего не бояться, у вас идет встреча. Выезжать куда-то, выходить, никого не бояться. И отхерачите как следует. Так, у вас чистятся дороги вашей судьбы. Дороги вашей судьбы чистятся.
3 бабы какие-то делали по звездам давно, да, я так понимаю. Но мы сегодняшние карты смотрим. Хорошо, давайте, окей. 3 бабы, 16. Что это 16? Вечером делали, да? Вечерний ритуал делали, обращались к королю мечевому. Скорее всего, это было вчера, как раз когда мы с вами делали чистку. Это не сегодня. 3 бабы, опять же, соперничают в работе. Обращались к королю мечевому отправить вас на суд богов. Да, магическая война у вас. 9 кубков, 9 жезлов. Чтобы вы пролили тут много слез и много боли. 3 женщины, опять же, с работы с вами соревнуются. У вас сейчас идет чистка дорог. У вас сейчас идет чистка. Вчера 16:00, ну или сегодня. Ну-ка, давайте посмотрим. Ну, это не 4 утра, это 16:00, это когда закат, да? Какой-то вечерний ритуал. Вы вчера делали? Вы вчера делали этот ритуал? Да, черные кошечки, типа для вас это было неизвестно, читали заговоры с жадностью, отправить вас на тот свет. Хорошо, они в 16:00 вечером делали, а мы с вами делали чистку в 9 или в 10 вечера. Прекрасно, они только сделали, мы все это сняли. И у вас пошла чистка. Вчера на вас было воздействие в 16:00, вечернее время. 3 женщины с работы. А сегодня у вас чистка идет. Кто не чистился, заходите на мой канал Амира Таро. На ютубе там мощнейшая чистка с отливками и всем. И мы вымылили эту порчу. Вымыли, смыли, убрали. На суд богов кто идут? 3 женщины и король мечевой, которому вас заказали. 9 мечей делали вам болезни, делали переклад болезни, могли делать. Порчи вам делали, чтобы вы много тут слез пролили, чтобы вы страдали, болели, чтобы вы работать не могли. Кто будет болеть, страдать? Вот 3 и их король. Знаете, ваши дороги пути чистятся. Кто делал со мной вчера чистку? Прекрасно все. Будут наказаны 3 сучки и их мастер. Сегодня просто выбесили. С утра меня тут внушение мне будут делать они. Вот эти вот 3 с работы на суд богов идут. Ваши дороги чистятся, у них, соответственно, все закрывается. Посмотрим потом бумеранг отдельно. Зеленая. Что у вас тут происходит? Воин света. Получите какое-то письмо от мужчины. Получите какое-то письмо от мужчины. Сила. Что это, руны? Или когда-то вы получали письмо от мужчины, типа он такой был с любовью к вам. А что сейчас? А сейчас сила нашла этого мужика, который вам причинял боль. Что сегодня? Сила найдет, сила руническая, магия, берсерки, сила та, которую я вам несколько дней рассказываю, находят какого-то мужика, который должен был воином света быть, но на самом деле человек был подлый. Мог вам какие-то открыточки присылать. Сегодня этот человек проявится в вашей жизни, который враг вам на самом деле. Чистым, порядочным прикидывался когда-то. Кубки, да. Мужик по дьяволу ставил вам печати на спину и заказывал вас у живых кукол, как я вам уже все дни рассказываю. У вас идет чистка от этого мужика. Мужик сегодня может проявиться к вам. Мы сняли демоническую печать, мы сняли демоническую силу, которая держала вас в страданиях, когда к вам был бинарный канал, когда там кого-то убивали, живые куклы Вуду, а вы все это на себе чувствовали. Сегодня мужику по справедливости идет наказание. Руны его нашли, сила та, которую применяли, пойдет против него, мужик может сегодня к вам объявиться. Обращайте внимание на смс-ки. Ваша вражина сегодня проявится. У вас идет чистка от живых кукол Вуду. Что это такое? Заходите на мой канал, я вам рассказывала много, 3 дня, 4 дня, я уже про это все рассказываю. Мужик будет наказан, который прикидывался порядочным человеком, тварь из твари, проявится вражина.
что нужно знать, вот это и нужно знать. Ценю, уважаю всех и обожаю. Пока-пока. Берегите себя, своих близких и оставайтесь сами людьми. И все будет у всех прекрасно. Фиолетовые, в руки себя взяли, никого не боимся. Вы всегда у меня практиками выходите. Мудрому, сильному практику пытается внушить страх. Суки. Мозги ваши бы разбила, по асфальту бы, чтобы они растеклись.